Мої вітання. Ви дивитесь здоров'я плюс на телеканалі Рудана. Поки прихильники правильного харчування сперечаються, кому належить вислів Ми це те, що ми їмо, гіпократу чи полюбрегу, численні інфекції та мікроорганізми поспішають потрапити до нашого шлунково-кишкового тракту і чим скоріш почати розмножуватись. В наступній рубриці говоритимемо про ботулізм хворобу, що викликається бактерією Clostridium botulinum, яка здатна при певних умовах роками жити в консервованих продуктах і не тільки в них. На питання відповідає головний спеціаліст санітарно-гігієнічного відділу Криворізького міського управління Держсанпідслужби Тетяна Семенова. Джерела та шляхи зараження ботулізму. Причиною заболівання є мікроб паличка ботулінуса, которое знаходиться во внішній середі, И при нарушении, допустим, технологий приготовления каких-то какой-то продукции, в основном для домашней продукции, такой как консервирование, это мясная тушенка, это рыбная тушенка, какие-то там приготовления овощной продукции. Самое главное, чтобы не было доступа кислорода. Именно в таких условиях микроб Ботулинос развивается и выделяет токсин. Сам микроб Ботулинос, он очень устойчив во внешней среде, выдерживает а, охлаждение температуры до минус 190 градусов, выдерживает кипячение до, до 5-6 часов. Почему? Потому что вокруг этого микроба образует защитная оболочка, споры которая не дает микробу погибнуть. Но токсин, который уже успел, этот микроб выделить при температуре плюс 37 градусов, находясь какое-то определенное время в консервированной продукции, вот этот токсин, он очень неустойчив при нагревании. Он погибает, буквально разрушается через 10-15 минут. Симптомы заражения ботулизмом. Среди полного благополучия у человека появляется сетка, пелена перед глазами, двоение предметов, резко ухудшается острота зрения, поперхивание появляется, сухость во рту, боль в эпигастральной области. И следует также знать, что ботулотоксин – это нейротропный яд. Он поражает периферическую нервную систему. И вот здесь очень важно, как только появится вот такие, такая симптоматика этого заболевания, немедленно обращаться за медицинской помощью. Потому что единственным лечением является это введение поливалентной противоботулинической сыворотки которая сцепляет токсин, который циркулирует в крови, и выводит его из организма. И здесь буквально счет идет не на часы, а на минуты. И чем раньше обратиться пострадавший за специализированной медицинской помощью, тем больше вероятность того, что он останется в живом. На что обратить внимание при приготовлении ежи, чтобы уникнуть заражение ботулизмом? Любая продукция чревата опасностью, она может вызвать заболевания острые кишечные, но самое опасное – это, конечно, ботулизм. В первую очередь это рыба вяленая, копченая, домашнее изготовление, различная мясная консервация, та же тушенка, это кулинарные изделия могут быть, кровяная колбаса, домашняя. Собственно, любой продукт, который приобретен на стихийном рынке, он чреват это угрозы для здоровья, для жизни человека. Это продукция домашнего изготовления, которая приготовлена с нарушением каких-то там технологических режимов. Так? Но здесь еще и температурный фактор, вот на стихийные рынки, повышенная температура окружающей среды, то есть микрофлора нарастает. И особенно еще надо сказать, что никаких органолептических изменений, порчи продукта человек не чувствует. То есть, ни вкус, ни запах, ни консистенция не изменяется. Но тем не менее, токсин накапливается, и попадая в организм человека, он может вызвать заболевание. Люди, которые занимаются консервацией, открывая банку с тушенкой, ни в коем случае нельзя ее есть просто в таком вот натуральном виде, а только после термической обработки. Пожалуйста, приготовьте из нее там какой-то суп, там, какое-то второе. Но это блюдо должно пройти термическую обработку не менее 15 минут. Тему розладів кишково-шлункового тракту продовжуємо в рубриці Домашня аптечка. Умови та темп життя, піклування про близьких та рідних, відкладання візиту до лікаря на потім. На жаль, все це в якийсь момент призводить до необхідності інтенсивного медикаментозного лікування. Як правило, в таких випадках пацієнтам доводиться приймати додаткові препарати для підтримки печінки, нирок, усунення алергічних реакцій. Але все це, в свою чергу, теж має свої побічні дії. В цьому випадку на поміч приходить матінка-природа. Фітокомпозиції з натуральних трав здатні творити дива. Впевнені фахівці мережі Аптек цілюща краплина зелена планета. За останні роки істотно збільшилась кількість захворювань кишково-шлункового тракту. Медична статистика нараховує близько 90% міського населення, що страждає на ті чи інші захворювання. Це Эзофагиты, то есть воспаление пищевода, в том числе могут быть и пищевода. Это гастриты э, с нормальной кислотностью, с повышенной, с пониженной кислотностью. Это холециститы, желчекаменные болезнь, панкреатиты, гепатиты и гепатозы, э, дуодениты, колиты, в том числе неспецифический язвенный колит. Дізбактеріози може бути воспалін товстого кишечника. Умовно, всі захворювання ЖКТ можна поділити на дві групи гострі та хронічні. Як правило, перша група хвороб потребує стаціонарного лікування, для другої характерний довготривалий перебіг з періодичними загостреннями. Основною причиною лікарів вважають неправильний режим харчування та якість продуктів. До інших не менш вагомих відносять знижений рівень імунітету. забруднене довколишнє середовище, стрессы, шкідливі звички. Если есть заболевание одного органа желудочно-кишечного тракта, ну, то есть, к примеру, там гастрит, то он тянет за собой и воспалительные заболевания других органов. То есть через время появляется и дуоденит, и холецистит, и панкреатит, и все, что с этим связано. Какое лечение предлагается? Как правило, это медикаментозное лечение. Но длительное употребление медикаментов все-таки приводит, опять же, к повреждению слизистой желудочно-кишечного тракта, потому что препараты являются синтетическими. Мережа аптек «Цілюща краплина Зелена планета пропонує альтернативне лікування кишково-шлункових хвороб за допомогою препаратів із натуральних рослин, зібраних в екологічно чистих місцях країни. 20-річний досвід роботи компанії в сфері фітотерапії дозволяє фахівцям аптеки підібрати найефективніший курс лікування індивідуально для кожного пацієнта. При этом можно одновременно принимать и медикаментозное лечение, но применение вот лекарств, приготовленных на основе трав позволяет снизить дозу медикаментов, что не настолько токсично влияет на организм в целом. Нам всем известно, что все медикаменты, как правило, все лекарства имеют очень много побочных действий. В отличие от них, препараты, изготовленные из трав, побочных действий не имеют, они не токсичны, обладают всеми необходимыми свойствами для восстановления желудочного кишечного тракта. Преимущественного препаратов является то, что они легко всасываются в организм не обладает побочными действиями, имеет необходимый набор витаминов и микроэлементов, нормализует проницаемость мембран и нормализует общее состояние организма. На цьому все. Чекаю ваших листів на електронній скринці Здорові плюс собачка mail.ua. Зустрінемось за тиждень. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте здорові!